Угу, открывай. Ребят, рассказываю лайфхак, как подогреть гречку, чтобы покормить ребенка. Берем фен И дуем на... и дуем на фен. И дуем на гречку. Дуем на гречку. Другого выхода нет. Но это если у вас нет микроволновки. Если у вас есть микроволновка, то все проще. А, еще хорошо, что фольга была. Думаю, без фольги у нас вся гречка бы разлетелась. Так что такой вот лайфхак по подогревке гречки, чтобы вот что кормить маленьких. Все познается в родительстве.